На жаль, не усім відомий факт негативного впливу електромагнітних полів на людей. Ще у 95-му році Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно запровадила термін глобальне електромагнітне забруднення довкілля. Це являється ледь не головною проблемою людства. Проте люди, живучи в сучасному соціумі, не хочуть розуміти, що їх самопочуття в прямій мірі залежить від дії на них електромагнітних полів. Якщо хвилі перевищують норму. У людини спостерігаються зміни в діяльності нервової та серцево-судинної системи. Тривалий та інтенсивний вплит електромагнітних полів призводить до стійких порушень в організмі людини та захворювань. А як результат, загальна слабкість, підвищена втома, порушення сну, головний біль та біль в ділянці серця. З'являється роздратованість та втрачається увага. Ви помічаєте в собі подібні явища? І це не дивно, адже повітря напічкане випромінюваннями, Звичайно, без усіх цих ОВЧ-трансформаторів, фідерних ліній, овч передавачів, генераторів, антенних комутаторів, пристроїв складання потужностей електромагнітного поля, сучасне життя важко уявити, але треба дотримуватися норм. Тому перед тим, як установити водафон в жовтих водах, треба не лише думати про дах, на якому буде розміщена станція, а й про здоров'я передусім мешканців будинку. На прошлой сессии у нас возникла вопрос по установке станции Водофон на крыше общежития. Депутаты задали правильный вопрос, в том числе депутат Евгений Викторович Воченко, о том, чтобы как там они будут устанавливать, могут разрушить крышу. Был приглашен представитель Водофона, они написали гарантийное письмо, обязуется крышу отремонтировать капитально, по крайней мере, вокруг станции и плюс-минус там метр или сколько от станции. Но у нас есть депутат Александр Леонидович Плыс, который э, увидел в документах, которые они предоставили, определенные проблемы. Пожалуйста. Антен передавальних радіочастотних засобів на токах житлових будинків допускається бок в окремих випадках за дотримання вимог пункту, що регламентує граничні допустими рівні електромагнітного полю для населення. Після цього ми були направлені запити на водофон, на лайфсел, ребята, вишки, которые стоят на 14 2 14.2-14.4. Спасибо Андрею Наримееву и их не полученные ответы. Изучив ситуационный план радиотехнического объекта по трем операторам, у них в их же документах, в проекте «Нужно-Нужно» и «Вышли» указано, что есть такое понятие, как зон, зона, зона обмаженной забудовы в месте установки этих станций. Минимальная высота превышения гранично-допустимых рит в розмере этого поля установлено по Киевстару 21,7 метра, по выше 22 метра. То есть на уровне пятого этажа пятиэтажного здания. Вы, девятиэтажные здания имеют высоту 34-35 метров. То есть фактически здания 14.3-14.4 по Кропоткино попадают верхними четырьмя этажами в зону обмышления забудовы, где согласно проектам всех этих операторов уже превышивается лимит ограничен допустимым крови электромагнитного поля. Это на каждую вышку отдельности. Там сейчас три вышки. То есть там вполне возможность доказывать. Есть очень существенное превышение по электромагнитному полю. Проведено собрание, есть изварные димашницы, подписали. Предлагается, понятно, что развитие технологий все это остановить невозможно. Но пока что предлагается прозвука дорога питания на дымя положение. не До отримання висновки спеціалістів СЕС на Україні представляє проведення інструментальних дослідження з ноючого рівня електромагнітного полю. Для проведення даних досліджень створити комісію залучення фахівців СЕС, представників операторів мобільного зв'язку та представників громадськості. Замерли в следующее время агентом идуга в поле православия на 5 9-й поводках Батожицких за адресами Макарпутска на 14 3 14 4 На 5-й поводках Батожицких за адресами Макарпутска на 39 41 43-й, в Казахской Славе 29 31 И только после этого уже дальше рассматривают вопрос после получения заключения специалистов. Ну, просто, раньше не обращали внимания. Я вчера разговаривал с представителем Киевстара, он сказал вот, однозначно, устанавливали, потому что была информация, что верхние, это же не незаселены. Фактически не заселены. Там расстояние от излучателей трех антенн ближайшего богат 20 метров. А по вертикали 5 метров, что в принципе вообще не допустили. А скажите, пожалуйста, у меня же есть проект или судьи, поитая есть державная эксперт. По, по поводу проекта. Но, я изучил проект МТС, у них ну, там есть ось излучателей, ось антенны самой, и по каждому излучателю установлены высоты денег. То есть подготовка проекта ну, МТС У них по этому проекту излучатели стоят на 9 этажке. На высоте там 25, 27, 30, 30 метров. При том, что высота Крыши 9 этажа, 34, 35 метров. Спрашиваю специалистов, ребята, а где вы в середине дома будете ставить эти излучатели? То есть там даже такие же вопросы по проекту не есть. Я как победитель Олимпиады по физике хочу сказать, что излучатели по-любому излучают электромагнитное поле. Влияние электромагнитного поля на организм человека до конца не изучено. Это тоже есть. Есть моменты, да. Есть. Некоторые, кто лоббирует производство мобильных телефонов, считают, что влияние маленькое. Тем не менее, есть определенная статистика, говорящая о том, что даже влияние мобильных телефонов, часто использование, влияет на, в том числе на рак мозга. Не кровля, как бы, и те, кто там живет, для них, я думаю, кровля будет не так важна, если он уйдет в мир иной раньше, чем хотел. Так? Согласен? я задаю вопрос. Они сделают. сколько? Обслушивание, там оборудование и если. Сколько квадратных метров? Я не понимаю, сколько. квадратних метрів було? было. Если сейчас получим висновок, что воно вредно, то скорее всего может будет стоять вопрос вообще в его закрытии. Ну так і закрым потом, коли буде висновок yeah. такий. Потом, коли уйдем Ча? туда, <зв>. не немає оно так. Если мы не приймаємо це рішення, це приостанавли експлуатацію цього? Не приостанавли. почему предложение. Сейчас не приостанавливать, приостановить перенос. Они хотят перенести с 14.2 на 14.4. На четырнадцать 14 четыре. Уже... Какое решение, Александр какое решение сегодня вы советуете принять по данному проекту? Отложить это до следующей сессии. До отримания выставок. Они заинтересованы, у них есть приборы, в принципе, они могут приложить. Сам... Напишите мне письмо, какое мне надо подписать. Мне ответят быстрее. Ні, ну запит не письмо зроби проект проект. Ні, депутат вороження? Ні, поєду давайте додати постав на голосування, відложити даний вопрос на наступну сесію до окончательного получення висновка о влияння на здоров'я людей. Ні, возражений? Давайте став на голосування. Отложить отже, депутати мають проголосувати за чи проти ремонту крівлі на приміщеннях кропоткі на Проте питання шкоди цієї станції не виключають.